Всех приветствую. Нива Урбан, 2023 год. Пробег 9000 километров. Подработка. Вал, УКБ Динамика 119. Трасса СТТ. Полностью вся. Нахожусь в городе Сочи. Машина отшита онлайн. Чуть не нравилось поведение машины. А именно дергание, затупы, тюнинговские болячки. Наткнулся на такую тему. Детюнинг. Тюнинг бросил на заслонки. Город Ярославль. Д-76. Роман, добрый день. Стали с Романом. Объяснил ему все свои нюансы, все, что не нравится в машине. Вот так было принято решение бросить на заслонку, на доработку. Почту отправил, пару дней бросили у него, опять также созвонились, уточнили, что я хочу получить. В итоге ребята сделали все за один день, отправили обратно, установил на машину. Был удивлен, очень приятно. Машина перестала дергаться, машина появился накат, машина задышала, машина поехала. Все дергания, все ушло. Вот эти характерные звуки при переключении передач тоже ушли полностью. Ничего не слышно. Работка очень сильно понравилась. Классно. Ребята молодцы. Сейчас прокатимся. Трассы. Еще расскажу, покажу. Так, при трогании практически не касаясь газа, плавненько машина начинает трогаться. До этого были рывки, дергания. Машина дергалась, задыхалась. Прямо как будто вот-вот сейчас заглохнет. Сейчас это все ушло. Пускай сцепление, точнее. Машина катится. Отлично. До этого, опять повторюсь, так не было. Все заводские болячки убраны полностью. Машина стала набирать снизов классно. Как поставил вал, отшили. Вот эта трасса. Думал, что все прямо будет нормально, можно будет передвигаться на машине. Более, так сказать, пошустрее, что ли. Нива, она же не славится этим. Скоростной автомобиль, но все же охота бывает кого-то где-то обогнать, хотя бы даже. Не обогнать не получается. На прямичках даже тех же самых. Сейчас это все ушло. Как будто прибавка чуть-чуть мощности, что ли. Просто очень хорошо. И вот эти вот характерные звуки при
общем, доработкой я очень сильно доволен. Не пожалейте, ребята, кто хочет сделать данный, так сказать, тюнинг, обращайтесь. Ребята положительные, честные, помогут, все расскажут вам, подскажут, что к чему.